Ну, действительно была интересная напряженная игра, в которой было, наверное, очень много борьбы. Вот И в первом тайме, возможно, немножко больше мы имели преимущество территориальное. Были какие-то у нас моменты, хотя плюс-минус была первый тайм равная игра. Вот мы поговорили с ребятами. Вот в перерыве говорили о том, что мы еще должны, извините, темп еще добавить. Вот. Но второй тайм не получилось. У нас все равно. Я думаю, что второй тайм можно записать Зирки в актив. Вот. Игра проходила больше с их преимуществом, особенно в концовке. Вот. У нас не получалась игра в атаке, поэтому я провел ряд замен, попытался перестроить игроков. Моху бросал вперед, мы не могли, у нас практически не было скорости впереди. Поэтому я провел замены, но не все ребята, тот же Иля Михалев, который вышел, он в команде находится только вот буквально 10 дней еще, находится, видно, сразу находится не в тех кондициях, надо набирать форму. Вот. Поэтому я считаю, что для нас эта ничья является больше приобретением. Спасибо громадное. Коллеги, вопросы? Да, пожалуйста, Руслан. В принципе, первая игра можно возобновить актив, удачная. Опять Кировоградская команда у вас в втором туре. Казалось, все-таки некоторая несогласованность еще в команде, может быть, осторожничали. Или как вы считаете, что когда команда выйдет на пик сыгранности, на пик формы? Ну, прогнозировать это очень сложно. Опять к нам пришло очень много людей, которые находятся в разном состоянии, которые играли в разных командах, где есть разные требования. И как ребята, которые пришли к нам, смогут адаптироваться, когда ребята смогут набрать свои оптимальные кондиции, ну, тяжело сказать. Но я знаю, что уже практически времени нет. Уже сегодня, надо, уже вчера надо было быть в оптимальных кондициях, поэтому нам надо спешить. Вот. На сегодняшний день мы еще не нашли свои оптимальные связи. Я тоже еще смотрю, и в последующем у нас будет очень плотный график. У нас есть матчи и Лиги Европы, и матчи чемпионата, поэтому я дам, абсолютно буду давать всем ребятам сыграть. И уже получается в этих играх, кто из ребят завоюет место, с кем мы будем смотреться гармоничнее, тот и будет играть на футбольном поле. Спасибо. Если говорить о Лиге Европы, то все-таки подспудно держали ПАОК в уме в этой игре? Моделировали ли игру или был настрой мы только ничего, на зирку? Мы ничего в голове не держали, мы не моделировали. Почему? Потому что я думаю, что паук и зирка это совсем разные команды. Вот Вы исполни... Эта команда Паук, команда очень хорошего уровня. У них очень сильная группа атаки, есть квалифицированные, именитые футболисты. Вот команда играет в разный стиль игры, поэтому моделировать свою игру, как бы, с расчетом на Паук не было смысла. Мы думали только о зирке. Вот сегодня мы доберемся домой, и с завтрашнего дня уже все наши мысли будут только о Пауке а Зирка с точки зрения того, что тоже произошли значительные изменения в составе, вас чем-то удивило? Ну, мы готовились к игре, как бы информации у нас много не было, была только предыдущая игра, которую мы разобрали, и на футбольном поле мы, я не скажу, что Зирка нас чем-то удивила, Зирка, это была ожидаемо для нас тяжелая, сложная игра. И мы всю неделю с ребятами разговаривали, она действительно такая и получилась. Другое дело, что мы, у нас был свой план на игру, и у нас не все получилось реализовать то, что мы планировали. Начну, наверное, с того, что очень жалко, что сегодня не добились победы в первом матче домашнего в этом сезоне, хотя были, наверное, близки к ней. То есть и по желанию, и по самоотдаче у меня нет претензий по второму тайму, по первому где-то есть вопросы, не хватило эмоций. Немножко зажатые были с учетом, может быть, соперника. Немножко опасались того, что там есть быстрые игроки, быстрый выход в контратаку. Наверное, я считаю, один из лучших в лиге. И исполнители есть под эту схему. То есть мы обязаны были обезопасить себя от этого оружия. Поэтому где-то присматривались, где-то почувствовать старались соперника в этом плане. Второй тайм, я считаю, что и по территории, и по моментам, и по давлению, и по эмоциям, и по желанию мы переиграли соперника. Где-то не было 100% каких-то возможностей, но когда соперник десятером стоит на своей половине поля, наверное, их много и не бывает. Нет у нас того мастерства еще пока, чтобы вскрывать раз за разом такую оборону. Ну, до использовать полушансы, стандарты, добираться до мячей и добивать эти игры что хотелось бы сказать еще. Конечно же, хотелось бы сейчас сказать о том, что мы недоукомплектованы. Я сказал это на флеш-интервью. Нам нужно еще 4-5 позиций для того, чтобы реально усилить состав, усилить конкуренцию. И вот такие игры, чтобы усилять, не просто выпускать тех людей, которые есть, а именно по игре добавлять те позиции, которые требуют усиления. На сегодняшний день, к сожалению, такой возможности нет, но я надеюсь, что мы с руководством в этом направлении двинемся. На сегодняшний день команда показывает, что она может, хочет. И я думаю, что мы движемся в правильном направлении. Спасибо большое. Вопросы, коллеги. Пожалуйста, Руслан. Вы говорите, что у вас определено, определено направление, что будет еще усиление. Буквально сегодня вышла новость, подписан еще один новый игрок. Задача на первую часть. Ну, смотрите, сейчас все э, команды, наверное, ставят задачу в шестерку в первую попасть. Да? Нет, наверное, команды, которая бы это не сказал. Глупо было бы, если бы сразу ставить задачу не вылететь. Э, у нас тоже стоит такая задача. Больше того скажу, что у нас с командой есть задача отдельная на каждый матч. То есть это вне зависимости от того, с кем мы играем, в какой период чемпионата мы играем. Мы хотим каждую игру выиграть, и вы это видели сегодня. То есть мы хотим побеждать в каждом матче. А там время покажет. Но для того, чтобы ставить реально серьезные задачи, еще раз говорю, нам нужно укрепляться. Спасибо. Еще вопросы, коллеги? Пожалуйста, Сережа. Или Анатолий. Есть? Пожалуйста, Сережа. Ну, это всего второй матч в этом сезоне, Но поэтому это у нас, раз да, да. еще раз говорю, люди все на счету, то есть там лишних запасных нет, у нас все в заявке, больше того скажу, у нас одного не хватает еще. Чичиков сыграл хорошо сегодня, подустал, выполнил огромный объем работы, как черновой, так и вперед, то есть и помогал и в середине, и помогал и фланг вскрывать, то есть и впереди успевал. И там надо смотреть в первом тайме, пенальти заработал, понимаете. То есть еще раз хотелось бы отметить такой момент, два пенальти. На мой взгляд, стопроцентных два. А судья не увидел ни одного вопроса. То есть по Чичикову конкретно, это, еще раз говорю, я доволен его игрой, как и, в принципе, игрой всех, наверное, сегодня, по желанию, еще раз говорю, не было претензий. Где-то мастерства не хватает, но... Еще раз говорю, мы работаем в этом направлении, выжимаем из, и выдавливаем из себя максимум на сегодняшний момент.